Знову усім привіт, який народ! З вами Карлсон, Кратос, і ми продовжуємо проходження God of War. Зупинилися на тому, що звільнили дракона Фафніра, якщо я не помиляюсь. А взагалі по місіям у нас треба дістатися до якоїсь там, я вже не пам'ятаю до чого, але місія в нас є і треба йти туди. Тому їм гарного перегляду, а ми продовжуємо. Так, готов. Кратус у нас трохи підбитий. Екран червоний в сраку, туди я не піду. Я навіть не хочу пробувати це проходити, якщо чесно. Тому... Ей! І чо? Лізай донизу. Так. Боже, якщо я не помиляюсь, нам треба знайти здається, якийсь там клинок чи щось типу такого. Нам треба туди. Я розумію, що тут дуже багато локацій котрі хотілося б подивитися, але з, таким, з такою швидкістю ми будемо дуже довго проходитись уже ту місті. Мі -мі, так чому Фрея плюнула тобі в лиць? Ну, Вона вважає, що в її нинішньому положенні во многом виноват я. И в чем-то она права. Все началось во время долгой войны между асами и ванной. Хватит. Никаких историй в пути. Надо за дорогой следить. Ты Я его понимаю. Этот мир. Я потом закончу. И кто такие? Ты, ходящий в мире живых, моя дорогая Гульвик зовет меня. Она мечтает о мире, но ее останки раздроблены. Умоляю тебя, собери Гульвик воедино. Мы должны собрать ее кости? Фу! Магия Гульвик не знает границ. Она может объединить тебя с тем, кого ты потерял. Правда? Как? Сын. Я чувствую твою боль. Поверь, ее магия может построить мосты между жизнью и смертью. Пусть и очень ненадолго. Сын, мы уходим. Они забрали три кости, милый Гульвик, и разбросали их по озеру. Принеси мне ее кости. Гульвик вознаградит тебя. и хрена, не Але, ну изразумело, ну и ладно с ним. Так и буду. 8. Эй, волшебный бибитан, ну привет! Я тоже рад тебя бачить, давай а. обниматься. <плодисменты> давай, давай, обниматься. Okay. Сейчас я купил. Я стреляю сзади. А, после, пожалуйста. Осторожно, сзади. <плодисменты>

Hva er det Сразу. Отец, может все же поищем Зачем? Мы сможем поговорить с мамой. Если поглядывать по сторонам... Ищи, если хочешь. Я не стану отвлекаться на пустые затеи. Чи я чего-то не разумеет, чи в, в момент не было. Знаешь, я рад, что ты спросил. Любопытная история. Жил когда-то великан Тамур. И он был в самом деле великаном. Но, несмотря на свой рост, был несомненно лучшим каменщиком какого-либо мира. Тамур гордился этим и надеялся когда-нибудь передать свое искусство сыну. Но в груди юного Хримтура билось сердце воина. Возможно отец слишком сильно боялся за него, или, напротив, сын мало чего боялся, так или иначе, они повздорили. И разъяренный каменщик ударил сына. тут убежал в ночь. Сгорая от стыда, Тамур погнался за своим сыном, но был в таком душевном состоянии, что даже не заметил, что в одиночестве бродит по Мидгарду. К несчастью, он привлек внимание именно того, с кем ему не стоило встречаться ночью далеко от дома. Тора. И что было дальше? Увидишь. Прикольно, Мимир, ну ты, как завжди умеешь зупиняться на самому, цикавому месте. Он упал на деревню. Да. Когда Тамур пал, он раздавил своим телом поселение тех, кто поклонялся Ньорду. Тор кичился, что сделал это нарочно. Но на самом деле мерзавцу повезло. Опа, портал. Жду команды. Давай! Опасный злей! Убьем ух, его! Ты так, вот и ее. Дальше, дальше. Дальше, пора, я такие, какие, все, пойти. Давай, давай, Слон, ты помирай. Ну, на именно я с тобой выпускать. Нужен резец, да, самый кончик. Очень, очень большого резца. Ты больтинчик малого резца. Я не знаю, правильно тогда? У великана перстень с каким-то кристаллом. Ну ладно. О, отличный ход. Спасибо. Здесь ну вот чудовый хит, а ты что думал, мими Первый день проиграю, че шо? Хитродупец дупись а все? А если это еще связано с пасхалками, то взагалі. Вот так. так. Так, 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 Ну ладно. Ооо, там урон ледяным великаном. Его предсмертный вздох заморозил все вокруг. Так, тут я Крепко, не запрещен. пройду. Да. Тут зачинено, добро. Вот собачью прохиль дается. Да. О, побив. А ну стей! Тут, Ну ти, звісно, топаєш. Зараз підемо нагору, але. Я, не знаючи, що тут є скриня, все одно її знайшов. Ну... Но... Так. Це ми потім подивимось. кончик резца. В нем вся магия. Если я не помиляюсь, то резец это штука, яка... которая в в башке, правильно? Враги. Стреляй. Будем драться? Не, ты сам будешь биться. <реклама> так, и он еще не один. Давай, давай, やったらバトンキャンドルね、おいしそう。 Если они заражаются, то что? шо. А Это а что там? Давай, давай, давай. Ты давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, Атрей, я гадки не маю, нащо тут якийсь там кристал. Але він тут є. і трей, набік потрібний. Я йду, йду! Айду, йду! Куди ти йдеш? О. Це, звісно, прикольно, що насипають броню, але. Да топ! Се едно тоа. И тааак... загадки, Йопа -йоп. Так, це є. Одну зробив. Застывшая смола мирового дріва. А вот основа для кристалов. Ну как его спустити? Зараз щось придумаємо. Почекай. Давай ми відкриємо цікаву скриню для нас. Я вже знайшов де... Одна штука. Во все, но треба... Треба стоит червоний кристалл, который взрывается. Кошмары! Ох! Жусс твари! Так можно убежать, что ты... А что стигло. Так, добре, зараз виставимо цю і знайдемо, як вирішити останню головоломку. Так, усе. Залишилось тільки, тільки ось тут, але там потрібен кристал, котрого в мене поки немає. А якщо я туди піду, то там щось. вид булса как спуститься есть идея да ты чем-то удивлен без обид, брат, но даже Тор с Мьольнером на перевес не пробился бы через этот лед. Значит, Тор слабак. Будет занятно. Сын. А ну хватит! <お>もうだまだまだまだまだまいパムラえばおぼぼぼぼぼ。 Так, ну ты давай помарай, вот ты. Вот так. возмущает Смотрите, у вас тут лахер так богатый! Да идите вы нахер! Сзади. Давай, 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 давай! Еще об одного треба прибыть. Давай давай давай, да. вот давай. <связан> давай, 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 давай. Оп. Вот так. Давай. Где, где тебе бежать? Давай, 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 давай. Хочу в трос его, треба побить Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вот такие горобчики. Дайте мне. Дай, дай. e pode notou Ти що нахер там забув Ти не міг раніше там там прийти, допомогти? Сук, дві бібізяни на нас напало, ти чмоня. Жах. Искрыню на вид крыл. И чуть купнятивный вид хватал. Это было нечто. Этот. Бля. Бой. Ну-ка, смотри. Ну, а только зря потратил хорошие я. Как тебя не заметили? Тут нет места, где спрятаться. О, это. Это особый трюк моего народа. Хитрый способ избегать взглядов. Можешь стать невидимым? Скорее могу ненадолго выйти в мир между мирами. Твой разум не может понять, что он видит, поэтому не видит ничего. Вот почему нам самим все это оружие, как правило, ни к чему. Да, на драконе это не действует. Ха. Твой брат спрашивал, не отощал ли ты? Ну, еда у тебя есть. Брок спрашивал обо мне? От него сильно. Не пахло. А? Ты снова дал ему топор. Ну, пошли. Нам ну, так поднимается всю сакуру? Значит, я не знаю, она... А Значит, она важна там пару тонн. Чего? Важная работа? Полный, Пожалуйста. Чего? Важлива работа. Один раз да, ты молотком по сакуре? я чего-то не догоняю був проехали а ты был на цей раз дуже мені корыстный иду я звездами что там за идея угадаешь верно даже бороду ими увешал. лично я считаю что он выглядит эффектно ну для заснеженного трупа моя мастерская не побеждалось что я буду так да. И а, это это все? Да. А внутри найдется чем разбить лед и добраться до резца? Нет. Не. Я еще угадаю. А, а, Абони. Сейчас такие бабаха тут валькирия, да? Не, да а, Ну ты Эха. снова. Братан. よっ よし <up. S 2> <laughs> по факту не дуже складний, але це падіння спиною Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зараз хтось до... план. Тобі треба сюди. Давай вже помирай ну. Ну нарешті. Що ж, друзі, а на цій цікавій ноті я буду завершити цю серію. Так ми зробили не дуже багато, дісталися до якогось повального гнома. Але далі будет больше. Всем, кому сподобалось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем папа!